Вот эта деталь стоит 100 тысяч гривен. Mercedes GLS 350. Заехали до наших постоянных клиентов. Парни занимаются детейлингом, покраской, пригоном машин с Америки. Ехали на заправку кондиционера. При более детальной осмотре опрессовали азотом, выявили вот такую деталь. Вот здесь, видите, деформировано. Это автомобиль гибридный. Вот этот теплообменник стоит в этом месте. Вот так вот он выглядит, вот так вот стоит. То есть сюда подходят фреоновые трубки, сюда Сейчас заменили ее, поменяли уплотнительные кольца, уплотнительные шайбы. Опрессовали азотом, все шикарно. Вакуумируем, заправляем кондиционер, все будет работать.